Друзья, всем привет! Я хочу с вами поделиться тем, как мне удалось избавиться от назойливого скрипа педали газа. В интернете достаточно много есть тем, где ребята раскрывают этот вопрос и предлагают решения. Вот огромное спасибо им. Сам бы я, наверное, никогда в жизни не рискнул вмешаться в конструкцию заводскую какого-то узла автомобиля. Но вот ребята решились. Я посмотрел и последовал их примеру, и все, в принципе, получилось. Поэтому вот тоже спешу с вами поделиться и от себя сказать, что да, на 100% это работает. Не бойтесь, делайте, и все будет окей. Значит, суть проблемы. Суть проблемы в следующем. Педаль газа, когда едешь по каким-то таким мелким неровностям, то нога волей-неволей, она начинает вот немножко так вибрировать на кочках. И вот от такого нажатия появляется страшный скрип педали. Ну, может быть, я, конечно, преувеличиваю, не настолько он страшный, но тем не менее. Вот. Расскажу одну такую интересную, забавную историю. Со мной ехал друг мой. Вот мы как раз ехали по такому участку неровной дороги. И он меня спрашивает, говорит, ты слышишь, у тебя в ходовке гремит что-то? Я говорю, это не в ходовке гремит, это у меня так педаль газа скрипит. Он, да ну. Я говорю, серьезно? Вот даже люди, пассажиры, слышали вот этот неприятный звук. Как его устранить? Оказалось, все достаточно просто. В педальном узле есть так называемый рычажок, курок, кому как угодно его называйте. В общем, насколько я понимаю, его предназначение в том, чтобы при нажатии педали газа вам было проще ее удерживать, чтобы нога не уставала. И, видать, со временем смазка внутри педального узла, она истирается, смазка расходится по краям от этого курочка или язычка от пластикового. Этот пластиковый язык начинает тереться. Он сам пластиковый, начинает тереться о пластиковый корпус. Появляется вот такой неприятный скрип. И вот ребята предложили его просто удалить. Я посмотрел эти отзывы, ну и решил попробовать. Значит, снимается педальный узел вообще на раз-два. То есть откручивается несколько болтов. Я для записи данного видео не стал снимать педаль газа. Буду использовать картинки ребят, которые уже делали это. Да простят они меня за то, что я использую их фотоматериалы. Ну, я думаю, что цели у меня благие. Рассказать вам о своем опыте. Ни в коем случае не претендую на эксклюзивность этого метода. Просто делюсь, что да, это действительно работает. Применяйте. В общем, откручивается элементарно. Не забудьте только скинуть клемму аккумулятора. Разбирается. Вытаскивается этот курок и собирается все назад. Есть еще случаи, когда ребята удаляли одну из двух пружин внутри, чтобы педаль легче ходила. Но этого я не стал делать. И результат какой? Действительно, все отлично работает, ничего не скрипит, никаких проблем от того, что я изъял этот элемент из педали газа, не произошло, все отлично, меня все устраивает, супер, я вам рекомендую. Вот так вот выглядит вот этот курок. Я его специально не стал выкидывать, он всегда при мне, здесь в машине катается. Вот этой вот частью, вот этой вот верхней, вот он и трется, и вот издает такой неприятный скрип. Вот, сейчас хорошо видно. Вот здесь даже видно, как он немножко потерся. Вытащил я его, собрал все, поставил назад. Скрипа как не бывало. Поэтому, ребята, спасибо еще раз тем, кто первый это сделал, показал, как это надо делать. Я со своей стороны подтверждаю, что да, действительно. Я, кстати говоря, уже вот 9 месяцев прокатался с вытащенной вот этой деталькой. Абсолютно никаких негативных последствий нет. Все прекрасно работает, скрип пропал. Поэтому смело вытаскивайте, применяйте и рассказывайте об этом другим.
И еще раз, в очередной раз, спасибо тем, кто поделился этим материалом первым. Всем спасибо за внимание, пока.